Тренер-переможець поділиться своїм аналізом сьогоднішнього матчу. Пане Рамос, кажуть про те, що перемога на класі, якою ви побачили цю перемогу? Gracias a nuestra clase, a nuestra categoría, es cierto, ¿no? Bueno, ha sido un partido igualado, hasta los minutos finales no se ha decidido el encuentro, entonces hemos tenido que trabajar mucho para conseguir el resultado positivo, que al final pues, nos ha dado tres puntos muy valiosos. Ну, ровно получилась игра, до последнего ничего не было ясно, до последних минут должны были мы поработать много для того, чтобы добиться этой победы. Ну и благодаря этой победе сегодня суммируем 3 очка в копилку. В другом тайме какой-то агрессии десь ну, не вистачало, и пас уж на себя уже ковдру потягнул. И на шагу на парте, может, перейдем по поле контроля хуево, может, перейдем по поле агрессивности, es cierto, ¿no? Bueno, a medida que van pasando los minutos, el cansancio va haciendo la aparición y hemos tenido que solucionarlo con los cambios y los jugadores nuevos que han entrado de refresco han dado nueva energía al equipo, que ha sido lo que ha hecho ganar el partido. Yo creo que los tres jugadores que han entrado en la segunda parte pues han cambiado otra vez la cara del Dnipro. По мере того, как проходило время, накапливалась усталость. Ребятам не хватало свежести, мы должны были сделать замену для того, чтобы изменить исход встречи. И благодаря тем ребятам, в том числе, которые вышли сегодня на замену, нам удалось это сделать. Они добавили энергии в игру, и я думаю, что сегодня их заслуга в том, что нам удалось изменить ход встречи, была достаточно велика. Оцінити гру Калініча, можливо, не найкращий його матч, от момент, коли він не забив ворота, воротаря вже не було. Bueno, ha intentado colaborar como todos los jugadores, ayudar al equipo a conseguir la victoria, ha hecho su trabajo el tiempo que ha estado en el terreno de juego, la hora de juego que prácticamente ha jugado y como todos los jugadores, siempre intentando hacerlo lo mejor para el equipo. Поработал он так, как нужно было для команды, отдавался, боролся практически час полный, он провел в Наполи, как все ребята, как вся команда в целом, выложился он полностью и помогал команде как мог.